Здравствуйте, доброго вечера. Я тут стесняюсь спросить хозяина вот этой вот кошелочки. Вы ее просто забыли или оставили для дела? Когда планируете забирать? Вот, пришла в огород вечером, а тут кошелочка приготовлена для чего-то. Она же не сама сюда прилетела. Вы представляете жизнь вот эту? Отвернешься, и тут кто-то хозяйничает. Это что значит? По теплицам ходим. И когда вы будете забирать? Планируете?